Я хочу продолжить. Я тут уже все. Концовочка. Все собираются. Мама. Кому-то теща спала. А кому-то и пишет. Конечно. Ребята, знаете, детство бурное было. И знаете, родители говорили, блядь, я извиняюсь, свой французский, но я буду говорить, как я могу. Мать мне говорила, Костян, я думаю, знаешь, все шушера, но распадется, развеется, как осенью листья летят. Говорит, не рви душу. Я говорю, да ну, что ты, друзья. А он на самом деле, знаете, когда время пришло, он ёкнул. Ёкнул, ты остался один. И спустя многие годы, он говорит, да пойдем, найдешь других. Я говорю, да ладно, что ты рассказываешь. Я говорю, знаете, на самом деле, как бы ты, я рассказал своим родителям, я все-таки жизнь прожили, но они правы. Да, но проходит время, ты находишь других и новых друзей. Честно, на душе радостно. Не поверите, но из того, что батя сказал, слава богу, жив, еще есть просто приболел. То тут за словом все новые. Нет того, что пиздец. 0,5% осталось. Все новое, как он говорил. Честно, вот низкий вам поклон. То, что у меня есть, то, что меня цените и уважаете. Пришли ко мне на свадьбу, пожелали красивые добрые слова, улыбнулись, попробовали пищу этого прекрасного ресторана, услышали уста этого яркого и честно одесского Вася, ведущего, который может и одного человека развлекать, и страшно пьяный. И этого музыканта обманывает, что он брат Андрея Чимитана. Бля, ему отменили визу, не верьте. Но оно так и есть. Ты слушаешь, ты вспоминаешь молодость. Вот эти, когда ты на кассету записывал песенки. Вот эта молодость и радость, которые даже новые друзья тебе воспоминания кидали в твою душу. Смотришь на просто на них и улыбаешься. Честно, спасибо. Хочу сказать спасибо всем, кто пришел, всем, кто меня выслушал, всем, кто слушал моих гостей, ведущих. Честно вам всем спасибо. Спасибо, что вы есть. И понимаете, оцените по-своему. Посмотрим программу. Как одессит. Настоящий, честный пиндюшник, который идет по одесскому дворику. Несмотря на это, плюет семечко нам и видит, как солнце улыбается ему, морскому ветреному солнцу. Спасибо вам. Мазл тов! Друзья мои, а что же после таких приятных слов даже глупо что-то говорить? Просто с праздником и любви вам на долгие-долгие лета! Спасибо!